Смотрите. Все равно кругами ходите. Где он там? О. Все хочет в гости зайти. Ну, второй экземпляр. Ты пошел в лес. Ага. Пошел. Это третий еще. Походу все-таки та бригада. Третий вроде тоже поодаль где-то там шуршал. Короче, втроем они тут. Второй там ломится. Да. Видос на увеличение, плюс по снегу иду, так поэтому прыгает все. Короче, как-то так. О, поставляли. Следочки. Гости. Вон третий еще. Обнаружился. Вот он. Двое левее мотанули. Стоит рядышком. Практически без увеличения. Фух, по снегу идти тяжело. Зато там еще один товарищ. Сахатый. Ну, стоит по счету.